Всем привет! Сидим с бесом, ждем замерщика окон. Решила я поменять балконный блок на кухне. Ну, у нас единственный остался. Деревянный от застройщика. Все остальные окна уже давно поставили, а это что-то прям, не знаю, затянули. На много-много лет, между прочим. Ну, вот сейчас будем вызывать и заодно буду ставить антикошку сетку на балкон, потому что мы всегда настежь открываем это окно. Ну, оно такое большое, бес обязательно туда зайдет, это 100% на балкон. Наверняка будет там лежать, греться, и открытое окно будет его будоражить. Вот, чтобы не выпал, закажем еще заодно эту сетку. Ну, чтобы, знаете как, на всякий пожарный. Так сказать, чтобы у нас летчиков не было, потому что все-таки 10-й этаж, ну и закончится, все полеты могут весьма и весьма печально. С замерщиком смешно получилось, он не сразу понял, кто это, собака или кошка. Постеснялся спросить с самого начала, потому что вышел и Флет встречать, бес его встречать вышел, ну он как-то вот он так на него посмотрел, но неудобно было. Ну, потом уже где-то к середине только, когда бес все время путается под ногами, он же ведь не прячется, как другие кошки. Наоборот, сидит где-то рядом, все это ходит, рассматривает, разглядывает, вынюхивает. Ну, вот спросил, это у вас кошка? Да, кошка. Вот здесь я все время заказываю окна, оконный континент, они нам везде ставили, вот прям последний рубеж, этот балконный блок и решетка, ну, антикошка сетка. 23 тысячи получилось все вместе. Загнал мне вот под эту зеленую салфетку свою штучку, которую он зубы чистит. Я покупаю такие, ну, как для собак, палочки. Ну, там написано, что для чистки зубов. Вот мне, кстати, в комментариях писали, что многие чистят пастой, и я что-то так и не нашла. В магазине не увидела, не знаю. Ну, буду вот заказ делать в интернет-магазине, может быть, там будет. Но у нас в зоомагазине пасты нету для котов. Вот он скребет, прям все у него. Одна мысль осталась в голове, и причем так интенсивно. Прям компьютер сдвигает, сила-то богатырская. Дай бог каждому. Ну как? Ну не может догадаться, что он ее чувствует, но не понимает, где. Он думает под компьютером, наверное. Поможем. Поможем бесу. Вот она, вот эта штучка, он ее грызет. Ну и вроде как она для десен, для зубов, для чистки. Я вот такие вот покупала. Пасты никогда не пользовалась. Это я новый коврик купила преддверный. Изучает товарищ. Предыдущий он мне испортил. Он написал на него просто. У нас 2 туалета, и, значит, оба были закрыты. Он решил, что он ждать не будет. Ну, как бы король, бес, да, что ему ждать, терпеть еще не хватало. Пошел, и вот здесь вот мне сделал лужу. Ну, я убрала какое-то время без ковра, но сейчас посмотрим, что будет. Тесто бес еще не пробовал. Вообще-то он не голодный, он только поел. Поэтому это не с голодухи он здесь лежит, а просто вот новый продукт. Почему бы и не попробовать, а почему бы и нет? Почему бы не полезать тесто? Ну, вкусно. Вот интересно, сколько бы он мог его съесть, если бы его не отвлекать и не мешать. Сколько бы он его съел? Ну, наверное, немного, скорее всего. Ну, просто из вредности. Вот ему говоришь нет, он все равно. Нарочно. Мука, кстати, не подошла. А вот тесто больше нравится. Кроме занавески, он у меня теперь еще и батарею вот так вот зачем-то трогает. Не знаю, мне кажется, что это вот как дети маленькие, им интересно на ощупь что-то трогать, новое узнавать. Это вот колючее, это шершавое, это мягкое, это теплое. Вот и он также. То занавеску трогал он у меня вот так же лапкой, а теперь по батарее скребет. Но дело в том, что у меня внизу живут очень такие чувствительные соседи. Мы когда сюда приехали, практически сразу я с ними поругалась, потому что они приходили вот на любой шум. Мы прибиваем, например, какой-то гвоздик, они уже мне звонят в дверь.
Но пришлось объяснить им, чтобы они ко мне не приходили. То есть я их не жду, чтобы я их больше не видела у себя в квартире. Вот. Ну, лишний раз, конечно, их не хочется тревожить, поэтому это я просто так показываю. Так долго я ему не разрешаю. Вот если я вижу, я прошу, чтобы он этого не делал, потому что они наверняка там внизу сейчас нервничают, потому что это слышно. Он бесцелится, он выбрал Юлю, он на нее все время прыгает. Прыгает, причем издалека. Прыгать может и со стола, может с места, снизу, ну, то есть по-всякому. На нее вот прям, он вот так вот запрыгнет в любом случае. У него уже такая мания. Котеночек-то у нас подрос, еле-еле уже помещается. Я не знаю, как вот он, если вырастет еще. Сейчас получается 3 килограмма, а мне написали многие, что там они до 5, до 6 могут вырасти. Ну, то есть вот такой большой кот. Как он планирует, интересно, работать за компьютером в таком весе? Не знаю. Ну, пока что получается, но вот он любит так прийти, на руки залезть, на колени и своими делами заниматься одновременно.